Алло. Алло. Да. А никто не открывает. Может, спуститесь? Я не там брат. А? Что там за голоса? Что еще раз? Голоса какие-то, кто там? Ну там мужик какой-то вышел. Может, он спустится просто вниз, мы его подождем. В смысле, подождите, вы на этаже на 5-м? Да, тут мужик какой-то стоит, тоже ждет кого-то. А, дайте, Витя? Или кто там? Да. Дайте трубку. Ну давайте сейчас я поднимусь еще раз. Сейчас, секунду. Алло. Это ж Витя, который Я сейчас стоял. не важно, хорошо. А? Ну, сейчас зайдем. Ну. Алло. Да. Ну, сейчас его уже тут нет, пускай выходит. Если боится, может, не знаю. Стучите, Нет. Что еще раз? Стучите. Что? Стучите ему, стучите. 54-ю? Да. Никто не открывает. А вы его где увидели? Он сам вышел или вы стучали? Что еще раз? Первый раз он Нет, как вышел? с 55-го мужик какой-то вышел, а я в 54-ю стучусь, и никто не открывает. Посильнее у него со слухом. Это 55-я нет. 54-ю посильнее, у него со слухом проблемы. Сейчас, секунду. Сейчас я ему позвоню тоже параллельно. Я с другого телефона. Ну, давайте, вы не вешайте трубку, я с другого телефона ему звоню. Ну, давайте. Сейчас там... Так, гудки пошли. Слышно там телефон за дверью? Не звонит телефон за дверью? Не, я не слышу. Черт не поднимают. Не поднял. А позвоните, постучите в 55-ю. Там сосед, может он у соседки. Он часто там телевизор смотрит. Нет, так мужик сейчас вышел, он тоже к нему стучал, сказал, что нет. Стучался к нему, да, с мужик этот сосед? Да. Ладно, тогда давайте звоните. в 9 вечера лучше приезжайте, в 9 вечера. Будет дома. Ну, вот тогда может, ему набирайте, если поднимется, я тогда заеду. Да. Ну, хорошо, договорились. Да, на связи. Угу.